Добрый день. Сломалась коляска. Для сварки алюминия нужна чистота. Удаляем ее. Не знаю, видно, не видно. Делаем чистой сварочную поверхность. И завариваем. Варить буду также лазером. Ну вот, при сварке используется вот такой аппаратик. Это лазерная сварка. Тут можно настроить много всего. Разных настроек очень много. Вот. А варится он вот так вот. Но только с очками. Без очков никак. Удачи в ремонтах.